Russian travel blogger Denis Zotkin visited capital of Hungary, Budapest, in December 2021. Rusų kelionių blogeris Denis Zotkin lankėsi Vengrijos sostinėje Budapešte 2021 m. gruodį. Rusų blogerių путешествий Денис Зоткин посетил столицу Венгрии Будапешт в декабре 2021 года. I provide below two links to two his videos from there. This one is dated as December 9th, 2021. Žemiau aš pateikiu nuorodas į du jo vaizdo įrašus iš tenai. Dabar šitas yra iš 2021 m. gruodžio 9-os. Ниже я даю ссылки на два его видео оттуда. Это видео от 9 декабря 2021 года. I do claim that sometimes undercover agents of local secret services get into the travel blogger lens, intentionally or not, while tracking him, this time of Hungarian ones. Teigiu, kad kartais vietinių slaptųjų tarnybų agentai tyčia ar ne patenka į kelionių blogerio objektyvą, kai seka jį, šį kartą Vengrijos. Я утверждаю, что иногда секретные агенты местных секретных служб, умышленно или нет, попадают в объектив блогера-путешественника, когда следят за ним, на этот раз венгерских. Now please find minute 5:36 in the original video. Добар прашам сурасти оригинальное видео минуте 5:36. Теперь прошу найти в оригинальном видео минуту 5:36. People have a rest, chat and walk in this gallery. Šioje galerijoje žmonės ilsisi, plepa ir vaikštinėja. В этой галерее люди отдыхают, болтают, прохаживаются. Except only one facing entrance and watching something carefully in his smartphone. Išskyrus vieną, stovinti veidu į įėjimą ir kažką įdėmiai stebinti savo smartfone. За исключением только одного, стоящего недалеко от входа лицом к входу и что-то внимательно наблюдающего в своем смартфоне. He likely is watching Zotkin's geolocation. Tikriausia jisai tikrina Zotkino geolokaciją. Скорее всего, он проверяет геолокацию Зоткина. I will watch now minute 17:57. Dabar žiūrėsiu minutę 17:57. Теперь посмотрю минуту 17:57. People here are watching for microbus. Žmonės čia laukia микроавтобуса. Люди тут ждут микроавтобуса. But someone else is hiding in the distance in the niche where light bulb is on, instead of hiding from the rain in the gate. Tačiau gerokai atokiau, nišoje, kur dega lemputė, dar kažkas slepiasi, tarytum nuo lietaus, nors galėjo pasislėpti bromoje, tai yra arkoje. Однако значительно дальше, в нише, где горит лампочка, еще кто-то прячется, как бы от дождя, хотя мог от дождя спрятаться в проезде. In reality, he only pretends to be hiding. He wants Zotkin to notice him in vain. Iš tikro jisai tik tai apsimeta besislėpęs. Iš tikro jisai nori, kad Zotkinas jį pastebėtų. Veltui. На самом деле он только притворяется, будто прячется. Он хочет, чтобы Зоткин его заметил. Безуспешно. И да, строительные краны и какая-то строительная техника. Здесь много восстанавливается, устанавливается. Now Zotkin's video of December 13, 2021. Dabar 2021 m. gruodžio 13-osios Zotkino vaizdo įrašas. Теперь видеозапись Зоткина от 13 декабря 2021 года. Minute 4:03 follows. Dabar bus minutė 4:03. Теперь будет минута 4:03. Let's look to the left. Жюрим и кэре. Смотрим налево.
a guy with a smartphone in the background. Кайрея толяу вайкина су смартфону. Слева вдалеке, парень со смартфоном. Приехали. У нас с вами тоже эти видеозарисовки носят все-таки достаточно He turns away from the lens. Но Сигри же, но объектива. Отвернулся от объектива. Нет, это прогулка в хорошей компании. Return to the previous position. Грижо и Перминя позиция. Вернулся в первоначальное положение. Вот на эту залитую солнцем площадь будем выходить. Но, кстати, заметьте, что не только классическая архитектура, не только старинная архитектура Будапешта хороша. On the left, female agent turned away from the lens instantly. Кайрея, материс агентя, твой патну сигрежа нуа объектива секундей. Слева женщина-агент сразу же тоже отвернулась от объектива на момент. Как вам, например, вот этот особняк, который сегодня является сербским? Embassy of Serbia. Serbios Ambassada. Посольство Сербии. Модерна, который тоже может быть очень хорош. Вообще очень интересное время в Венгрии, конец 19-го. Thank you for watching. Watch more. Ачу каджюрете, жюрекете даугел. Спасибо за просмотр. Смотрите еще. И вот те